Начинаем мы все-таки с поединку сборных Украины и та... Сербії, давайте зараз таки подивимося е, і згадаємо цей поєдинок з нашими експертами. Е, суттєво змінив склад команди Андрій Миколаївич Шевченко, давши можливість зіграти практично тим футболістам, які не виходили на футбольне поле або рідко виходили у офіційних поєдинках. Поєдинок проти збірної Фінляндії розпочинав основний склад. Отаким він зараз є: п'яту ракетський кучер, будко Соболь, Степаненко, Коваленко, Зінченко, Ярмоленко, Кравець, Коноплянка на матч проти Сербії, на товариську гру проти збірної Сербії. Лише Будко залишив. У стартовому складі. Далі були Кривцов Ордець Федецький, Малаша Садурчук шахов Караваєв Зозуля Циганко. Отакий от от резерв збірної. І цей резерв переміг Сербії з рахунком 2-0. Що ви, яке враження у вас від гри і яким є резерв збірної України? Сергій ну, що Мы играем, играли экспериментальным составом, то же самое можно сказать и про сборную Сербии. Эта игра очень была полезна в том плане, что действительно не то, что ближайший резерв, а вот, э, посмотреть, кто в там, трудную минуту может да, вот, помочь. Я считаю, что многие ребята себя зарекомендовали очень хорошо и дали понять главному тренеру, что на них можно в полной мере рассчитывать. Эдуард Николаевич. Ну, соглашусь, да, что тут как бы резервом назвать сложно, тут и возрастных много игроков, но это те люди, которые не попадают по разным причинам в состав. И действительно хотелось увидеть, в какой они форме, в каком психологическом, функциональном. Вы остались удовольствием? Все, что как бы проповедует сборная, да, то же самое продолжали делать и те, кто не попадает да, в основной состав. Поэтому есть четкая линия, ее видно. Дебютовал за сборную Беседин, Шахов забил свой первый мяч. Давайте послушаем, что говорили после игры футболисты нашей сборной. Играли сегодня игроки, в основном, которые не получали игровой практики в сборной. Много дебютантов было, но, опять же такими коллективными действиями. Все игроки, все здесь штаб э, верят во всех игроков. Нет такого яркого основного состава или там второго состава. Очень хорошая атмосфера, очень хороший коллектив. Как бы, и мне, мне очень понравилось. Я ну, как бы, очень этого хотел. Очень давно мечтал об этом. Ну, поэтому спасибо всем э, как бы, парням э, команде все и ну, тренерскому штабу, что как бы мне дали такую возможность э, побывать тут как бы с ними и я надеюсь что это не первый и не последний раз хорошо провели эту часть года позитивно закончили все могли где-то набрать больше очков могли где-то потерять но ну, в целом я думаю что хорошо провели этот год отборочный